Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и хорошей погоды. Хочу вас сразу же предупредить, что вот период, который мы будем рассматривать, это очень будет опасный период в плане пожарной опасности. Из Африки, а также из Азии в этот период, по сообщениям синоптиков, приближается очень жаркая и сухая погода. Будьте внимательны. Ну а мы рассмотрим еще отдельно дни, когда нужно быть особо внимательными. Но для начала рассмотрим агрогороскоп с 1 по 5 июля 2022 года, время киевское. Вот у нас 2 дня, пятница и суббота, 1 и 2 июля, это чистые энергии Льва. Ну а во Льве растущая Луна, позади у нас новолуние. Что можно посадить, посеять? Естественно, можно посеять сидераты, газонную травку, потому что Лев покровительствует газонной траве. Ну и лук на зелень для салатов, это очень хорошее время. Причем можно будет сеять даже и перенести до обеда 3 июля, в воскресенье. Это еще будут энергии Льва. Поехали дальше. Рассаду во Льве не высаживаем ни в коем случае. 1 и 2 для цветов и комнатных растений актуальна по-прежнему защита от вредителей и болезней. Это огненный знак, поэтому биопрепараты и настои трав. Ни в коем случае не используем содовые растворы или другие какие-то щелочные, в том числе и настой древесной золы. Поливы в это время бесполезны, подкормки опасны для растений. В саду, вот уже завершилось у нас, мы с вами завершили перед знаком Рак обрезку сада. Сейчас у нас остается в саду вот 1, 2 и даже 3 еще рано утром можно собирать урожай, если сразу же переработать. И, естественно, очень актуальна защита от вредителей болезней. Просто очень много вредителей. Это какое-то нашествие. Так что не откладывайте в долгий ящик эти обработки. Зеленые операции можно проводить только на овощных растениях. Я имею в виду, вот там те растения, которые очень быстро растут. Это у нас огурцы и томаты. Вот пасынки можно обрезать 1 и 2. Далее уже нельзя будет это делать. Сбор урожая в знаке Льва – прекрасное время. Естественно, переработка, любые заготовки, консервация, заморозка, сушка – все это приветствуется и прекрасно получается. Для тех, кто заготавливает веники, вот эти еще 2 дня можно использовать для того, чтобы сделать вашу баню в зимнее время приятной. Поэтому можно вот 1 и 2 такую заготовку сделать. Очень хорошо делать в это время настойки. Настойки для профилактики сердечно-сосудистых заболеваний. Вот эти лекарственные травы, что собирали, сейчас вот можно готовить настойки. Кстати, собирать лекарственные травы тоже в эти дни очень хорошо. Вот 1 и 2 особенно это касается вершков. Это те травы, которые потом будем использовать для укрепления сердечно-сосудистой системы. Ну и у нас еще 2 очень важных дела. Что касается рыбалки, я говорила сейчас, общалась с рыбаками. Сейчас запрет еще продолжается, поэтому и запрет, плюс во Льве растущая луна, рыба не ловится в это время. И завершение нашего агрогороскопа – это комнатные овощи. Те, кто выращивает на балконе или в лоджии, у нас много таких. И по вашей просьбе я вам могу подсказать, что в это время актуальна защита растений биопрепаратами и настоями трав. Больше в это время собирается, естественно, урожай. То, что созрело, и больше никаких дел не делаем. 3 июля у нас этот день перехода Луны из знака Лев в знак Деву. Переход полностью состоится в 15:32. Что можно делать?
вот после 16 часов, когда же энергии Девы будут полностью работать, можно посеять, те, кто собирался сеять укроп, пожалуйста, семена укропа и огурцов. А также можно, я сразу же все дни, далее у нас уже и 4, и 5 в знаке Девы будет растущая луна, укроп, огурцы и цветы. Цветам покровительствует Дева. Ну а вот два овощных растения, которые любит Дева, это единственные огурцы и укроп. Можно посеять. По рассаде с 16 часов можно заниматься посадкой цветочной рассады. Рассады цветочных растений. И только в Деве другие рассадные растения не высаживаем, не пересаживаем. 16 часов для цветов актуальны поливы, подкормки, а также тот, кто черенкует, черенкуйте, нарезайте черенки, укореняйте. И здесь же посадка, пересадка, перевалка 4-5, вот эти дни в Деве, посадка, пересадка, все, что касается вас, вы укореняли череночки, а они уже укоренились, хорошие корешки, высаживайте уже в открытый грунт. Или, если надо, перевалку делайте для любых растений. Это все будет актуально в этот период. С 3 июля после 16 часов, 4 и 5 июля все 24 часа. Поливы. Вот после 16 часов поливы будут очень эффективны. И это можно будет делать и 4 и 5 июля. А вот подкормки вот 3 июля после 16 часов вы вначале можете полить, и уже вечером можно подкармливать, уже наступает хороший период. Причем, смотрите, 3 вечера, 4 и 5 подкормки любыми удобрениями в Деве. Это дни корня, так что используйте, пожалуйста, вот этот момент. Подкармливайте и под корень, и по листьям. Но там, где сильно жарко, помните, лучше уменьшить дозу удобрения. Для сада только актуальны защита от вредителей и болезней, нарезаются черенки, кстати, и не только черенки укореняются, но и отводки различных лиан, других растений, ягодников. Можно высаживать саженцы цветочных и декоративных растений с закрытой корневой системой. ЗКС – закрытая корневая система. Контейнеры, горшки у вас, если такие растения есть, в хорошее время высаживайте. И очень хорошо в это время для сада поливы и подкормки. Зеленые операции уже не проводим, это опасно, растущая луна, первая фаза уже набралась скоростью луны, растет луна, нельзя сейчас такие работы проводить с растениями зелеными. Урожай не собирайте в это время, потому что и перерабатывать нет смысла. Собирайте только для того, чтобы на стол приготовить что-то вкусненькое, но для длительного хранения на переработку не собирайте. Веники уже тоже закончился этот период заготавливать. Настойки в это время получаются некачественные. Лекарственные травы не собирайте, тоже получается некачественный сбор и неэффективен. Рыбалка у нас тоже отменяется. Для растений, которые в наших домах, на балконах и лоджиях растут с 16 часов 3 июля и 4-5 будут актуальны поливы и подкормочки. Продолжаем наш выпуск «Луна для дома и для здоровья» снова же с 1 по 5 июля 2022 года. Время, напоминаю, киевское. Посмотрите внимательно. Вот это первая строка «Печка, огонь». 1, 2 и 3 будут очень много пожаров. Будьте внимательны. Искра просто мгновение превращается в большой костер. Пожар, пишу пожар. Будьте внимательны в этот период с 1 по 3, плюс жара. Лучше перенесите какие-то шашлыки или еще какие-то дела, связанные с огнем, на другое время. Очень сложный период. Для теста в это время с 1 по 2 нужно добавлять жидкость. Я не люблю вот время льва для теста. Очень быстро подсыхает и качественного продукта не получишь.
Далее, рукоделие, прекрасное время, творческие, кстати, какие-то идеи будут, записывайте, зарисовывайте. Очень хороший период для приема вот этих новых проектов творческих, записи их, а потом осуществление. Стрижка волос, прекрасное время, стрижка ногтей, да, тоже. А вот красить волосы во льве это опасно, потому что можете остаться с пересушенными волосами, химия уничтожит и нужно будет долго восстанавливать. Так что перенесите вот это дело, не красьте в этот период. Мыть волосы можно, даже хорошо. Уход за кожей, отторгаются любые крема, и чтобы вы там маски не делали, просто в это время знак стихии огня, отторжение идет, не прием любой жидкости. Очистка кожи у нас на растущей луне не проводим. Далее, ремонт прекрасно, все получится, и проветривание вещей тоже замечательно. Ну, естественно, если хорошая погода. Все бывает в знаке стихии огня, бывают тоже приносят циклоны, залетают и бывают тоже осадки, так что внимательно следите за погодой. Вот стирка и уборка не рекомендуется в это время, качество будет плохое. Я уже убрала инкубацию. Почему? Потому что уже поздний период будет, и вход в зиму ослабленная птица, естественно, плохо переносит. Поэтому вот эти уже хорошие периоды уже завершились. Идем дальше. 3 июля. Очень сложный день в плане того, что будет переход. Здесь энергии и льва, и девы. Еще возможны тоже пожары. Ну, а 4 и 5 в Деве возможен дым. Но если сухо и все горит вокруг, тоже может быть вот это загорание. Очень часто вот такое вот сейчас происходит. Горят леса, и ветер дует, сушь, поэтому будьте внимательны. Очень внимательно, просто предупреждаю, подсказываю. Обязательно будьте внимательны в это время. Очень жарко, идут очень жаркие дни, жаркий период лета. Что касается теста, то уже вот это переходное время, 3-го можно работать с тестом, все нормально, и 3-го, и 4-го, и 5-го все будет хорошо. Рукоделие, конечно же, дева любит красоту и созидает, и подсказывает, очень хорошие творческие работы получаются. Делайте то, что вы запланировали, шейте, вяжите, вышивайте, что-нибудь мастерите, все хорошо получится. Стрижка волос в это время тоже очень хорошо. Стрижка ногтей тоже хорошо. А вот покраска волос тоже не рекомендуется, как и во льве. Это плохо окажется на корнях ваших волос. Пожалуйста, перенесите на другое время. Чуть позже будет, мы его можем использовать. Мыть волосы в это время очень даже хорошо. Уход за кожей. Вот смотрите, вот эти все натуральные различные маски вечером уже в Деве прекрасно примет кожа. И бархатистая такая, мягкая, нежная получается. Поэтому 3-го вечером, 4-го все 24 часа и 5-го все 24 часа используйте вот эти маски. Ну, а чистка кожи у нас до полнолуния, конечно же, мы не проводим ее. Она неэффективна. Что касается ремонта, в Деве, не Девы это дело. Дело, конечно, отдыха, красоты. Качество будет очень плохим. Проветривать вещи тоже не рекомендуется, притягивается даже в сухую погоду влажность и неприятные запахи. Стирку вот 3-го не рекомендуется проводить, только если вечером вы будете это делать. А 4-го и 5-го прекрасно будет, генерально можно стирочку сделать. И уборка тоже, уборку можно и 3-го, и 4-го, и 5 июля проводить, все будет прекрасно. Качество будет самое лучшее. Луна для здоровья. В дни нахождения Луны в знаке Лев уязвимы сердце, аорта, артериальная система кровообращения, грудная клетка, ребра, позвоночник и вся сердечно-сосудистая система. Поэтому в дни Льва, то есть 1, 2 и 3 июля, нельзя проводить любые кардиологические операции.
Кстати, в это время обостряются все сердечно-сосудистые заболевания, все болезни сердца и суставов. Поэтому возможны приступы аритмии, стена, брадикардии, тромбоэмболии в мышцах, инфаркты. В это время уже эффективны посещение офтальмолога, а также можно лечить инсульты и тромбоэмболии, гипертонии, ну и мигрени. 3-го после обеда, 4-го и 5-го, когда Луна будет в знаке Дева, будут уязвимы тонкий кишечник, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, толстый кишечник, слепая кишка. Аппендикс в это время очень часто беспокоит и чаще всего идет на операции. Пупок в это время уязвим, область живота, жировые отложения в области живота, а также брюшейка. 3, 4 и 5 июля нельзя будет проводить операции на брюшной полости, а также в области солнечного сплетения, на органах, связанных с обменом веществ, на привратнике желудка, на селезенке, на желчном пузыре и всей вегетативной нервной системе. Но зато в это время можно сдавать анализы, проходить обследования. Именно этот период в Деве самое лучшее, прекрасное время для медицинской диагностики. Здесь ошибок не бывает. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Главное внимание в этом выпуске на том, еще раз заостряю внимание, на том, что идут очень жаркие дни, идет очень жаркая погода, сухая, и еще совпадение со знаком Льва. Будьте внимательны. Хорошей вам погоды, благодатной погоды, ну и хорошо пройти вот эти периоды, которые сейчас уже наступают. Очень жарко, очень сухо, и еще и ветер может быть, так что будьте внимательны. Здравия вам и вашим родным, мира вам и добра. И до новых встреч на нашем канале. Всего самого-самого доброго. Пока-пока.